сколько можно. Ты боль пронесла эту сквозь года, но мы все исправим, как всегда, с тобой я до конца. Нет! Ну, сколько можно? С чего ты решила, что ты мой друг? И можешь давать мне советы вдруг, ты в этом до конца. Кассандра, слушай, я слушаю. Сейчас ты не права. Серьезно? Ведь мы же подруги. Да. И дружба навсегда. Возможно, да. Кассандра, слушай, я слушаю. Есть шанс у нас с тобой. Мы пока не перешли черту, не впустили в сердце темноту. Постой. Ну нет. Мой путь иной. Вот черта, что отделяет проигравших. Вот черта, здесь место избранным нашлось. Я пыталась, как могла, свое место я, увы, нашла. Ты среди успешных, мне не повезло. Вот черта, она всех в мире разделяет. Ты скрывала эту правду от меня. Каждый шаг лишь укреплял мой страх. У тебя все получалось без усилий. Я всегда здесь на вторых ролях. Но все, во мне терпения больше нет. Иду за черту, и меня не сдержать. Надоело мне ждать, жизнь моя, свое я возьму. Стали ближе мечты, я сжигаю мосты, пусть горят. Иду за черту. Что до нас, я тебя не держу. Кассандра, стой! Иду за черту. Я рассказывал, откуда у меня вот этот шрам? Нет, не припомню. Тогда я был чуть старше Каина и тоже был вожаком своего отряда. Когда-то я был самым сильным, патрулировал я весь Прайд. Когда незнакомца я встретил, был ему я бесстрашно рад. Представился мудрым и сильным, достойным быть королем. Я мог бы ему помочь, и пошли мы дальше вдвоем. Я умным был и отважным, но лев тот был очень хитер. Ему доверился слепо, а он меня просто подвел. С тех пор мой шрам со мной стал моей судьбой. Он мог бы тогда помочь мне, я стал бы его рабом. Но я стал бороться и рыком изгнал своих новых врагов. Ожидал я похвалы за подвиг свой, как много я думал о нем. Но Муфаса назвал меня шрамом, понял я, мне не стать королем. С тех пор мой шрам со мной стал моей судьбой. Мой первый план мести меня ни к чему не привел. Второй вполне получился, Муфаса тогда ушел. Но тут появился Симба, он править мне помешал. Настал час расплаты, как долго об этом мечтал. С тех пор мой шрам со мной, он стал. Шутить со мной.